иммунная система беременной женщины перестраивается, есть определенные гормональные отклонения. Ну и также нужно сказать, что в третьем триместре беременности, особенно после 28-30 недель, может нарушаться экскурсия легких, что само по себе может давать у беременных женщин ощущение отдышки. Ну, еще одна особенность, это то, что у беременных есть склонность к гиперкоагуляции. А мы знаем о том, что очень частыми осложнениями COVID-19 являются именно образование тромбов. Рекомендации вид инфекциониста вагитным женкам. Первое я хочу сказать, может быть, даже не только беременным женщинам, а тем, кто их окружает, чтобы уделяли внимание и максимально перегли от инфицирования своих жен и так далее. Дело в том, что вот очень часто, к сожалению, мы видим ситуации, когда вначале заболел муж или вначале заболели другие родственники, и таким образом в том числе инфицируется и беременная женщина. Самим беременным то же самое, максимально избегать любых общественных мест всегда использовать средства защиты. Кроме того, если есть необходимость обращаться за медицинской помощью, посещать лечебные учреждения, то тоже это нужно делать с максимальной защитой. Ну, а если данные посещения не являются необходимыми, не являются обязательными, то либо заменить их на телефонный разговор, например, или видеоконсультацию со своим врачом, то есть чтобы лишний раз не находиться в учебных учреждениях, где есть могут быть пациенты с коронавирусной болезнью. Хотелось бы сказать, что не нужно бояться, уже достаточный опыт мы приобрели за больше, чем уже один работы. Поэтому, конечно, в подавляющем большинстве случаев нам удается помочь нашим пациентам.